Доброе утро, дорогие наши товарищи, гости нашего канала и все хорошие, добрые люди. Находимся мы сейчас с вами на квартале Щербаковом, около 3-й городской больницы. Сейчас остановились, надо корень солодки купить, что-то такое, не знаю, все выпил, все сожрал, эти лекарства, что-то, ну ночью сплю нормально, все, а утром, когда просыпаюсь, где-то через полчаса начинается кашель и все, и нет покоя, короче. Ну вот комментаторы пишут, зрители нашего канала, что такой грипп, что получается после гриппа еще недели 2-3 будет этот кашель. Ну надоело. И вроде бы и откашливается, и не откашливается, и сухой, и не сухой. Ну короче, горе, болеть нельзя. Так, число сегодня у нас, друзья, 21 декабря 2022 год. Время 8 часов 8 минут. Вот, друзья, с утра какие уже пробки сразу. Что-то тут кто-то кого-то зацепил, грузовая с трубами. Купила моя дорогая Оленька мукалтин мне. Глянь, притер ее. А что это оно вот так? Да, чи не увидел, чи может тот там хотел проскочить. Ужас. Доброе утро, друзья. Ой, друзья, вот этот мукалтин, я не знаю, что-то он какой-то сраный. Я не знаю, может его глотать надо. Ну, дорогая Оленька сказала, что надо его сосать. Ну, что-то кислый он какой-то непонятный. Ну да. Ну, главное, чтобы вылечиться. А так можно съесть что угодно, да? Ну, что ты глазки строишь, а? Что такое? Вчера смотрели новости. В ДНР выдают уже номера. 181 регион. Ну, российские номера. Да, российские. Ой, а что 181? 180. 180, у нас 181 Да, будет, да. Извиняюсь. 180, 180. И там же люди писали в комментариях, что вот этот, какой там, 81 или 80 регион, это там какой-то там Удмуртия или там что-то такое. Да. А там, оказывается, 80-й просто, а у нас там 180-й. Вот, друзья, что-то рыется на перекрестке на Щербакова. Никак не доедем до светофора. Фух, слава богу, рассосался. Что-то хорошая таблетка тем, что она быстро рассосалась. А мы сейчас едем с утра в один строительный магазин. Вот. Там наш живет подписчик, да, или как это сказать? Ну, да. Работает наш подписчик. Говорит, приезжайте, посмотрите, поснимаете. У нас тут много разных скидок предновогодных. Вот мы теперь туда едем. И сейчас, друзья, сами посмотрим и вам покажем, что в этом магазине интересного. А наша дорогая Оля пройдет и все покажет, да? Да. Вот вы как раз по дороге и увидите, где он находится. Это у нас кольцо на Героев Сталинграда. На Героев Сталинграда или Ленинского комсомола, да? Вот автобусы, друзья, у нас. А то рассказывают, нет у вас автобусов, где автобусы дели? В прошлом ролике говорили, да? Вот, друзья, этот магазин, вот к нему заезд. И мы сюда сейчас и заедем.
и поснимаем. Вот, прибыли. Так, друзья, находимся мы с вами в магазине. Предлагаем вам большой, можно, да, зайти? Большой выбор вот таких инструментов. Посмотрите, обратите внимание, сразу скидки предновогодние. Вот дрели 2300, 4350 лобзики. Огромный выбор всего. Скидки 10-15% на все. Много всего интересного. Пилы, перфораторы. А фирма Парма, да? Фирма Парма. Есть Союз. Вот такие пилы. Пила цепная, 10% скидка. Так, вот такие пылесосы есть. Скидка 15%. Есть фирма Оазис. Также перфораторы. Также можем увидеть всевозможные люстры. Скидка 10% идет. Цены тоже разные. Есть и высокие, и низкие. Вот такая вот, допустим, 10, 150. Вот за 9. Вот 7400, 11,5 вот такая. Красота какая. Вот такая, смотрите, 6850 квадратненькая. Есть такие вот, смотрите, вот как раньше, под хрусталь. 12300, 13600. Вот такие есть. Вот видите, вот такая вот 6900. Вот за 3800 есть. Вот такая вот. Есть светильнички настенные. Такие как прикроватные. Фонарики. Вот, также обратите внимание, друзья, скидки на смесители 10%. Тоже цены разные. Такой стоит 3200. Это ж 10% от этой цены, Ну, которая да, написана, да? На обои Мгм. тоже там 10%. На обои? Ламинаты где-то. А, ну давайте обои посмотрим. Ага. Там еще инструмент ручной. Там наборы все. Угу, хорошо, сейчас туда дойдем. Друзья, вот обои. Тоже скидка 10%. Обои разные, есть метровые. Так, а цена у нас на обои, ну вот, допустим,
Вот. 1850. Цвета всевозможные. Огромный выбор. Тоже 1850. Так. Вот 1900 есть цена. И есть такие вот маленькие, ну, по полметра. На них цена. Так, где мы цену видим? Вот, 750 рублей. Тоже всевозможные расцветки. Есть вот 700 рублей. Вот такие 750. Друзья, есть еще фотообои. Вот на них идет скидка 20%. Тоже большой выбор. Фотообои по цене идут 4,5 за рулон. 6500. Можно приобрести вот такие стульчики. И есть еще распродажа обоев. Вот кому может надо, может, ну, по 200 рублей. Такие как остатки. Линолеум вот тоже вот остатки 950, 685. Вот такие кусочки, если кому-то куда-то надо, вот там не хватило. Так, и есть вот такие вот как это, ну, для кухни. Такие вот, не знаю, как правильно. По панели ПВХ. Вот в коридоры, в кухне. Такие они самоклеющиеся. Так, друзья, есть унитазы всевозможные. Фирма Роса. 8700. Есть 8,5. Так, есть вот такой 10,5. Тоже фирма Роса. Так, друзья, также в магазине есть всевозможные замки навесные. Цены тоже разные в зависимости, ну, от размера замка. Есть замки на двери, на входные. Давайте так. Накладные замки. Есть врезные. Ну, вот есть вот такие вот, как это, цилиндры. В общем, подобрать можете в магазине все, что угодно себе на любой вкус. Есть вот такие ручки врезные. Ну, это для деревянной, наверное, двери. Такие ручки есть. Есть вот такие коврики перед дверью, 650 рублей. Так, есть, друзья, ламинат. Скидка на него идет 30%.
цвета разные. Есть темные, светлые. Ручной инструмент. Расходные материалы. Ну, диски, щетки, сверла. Также, видим, можно приобрести всякие уголки, крепления, анкера в большом ассортименте. Так, это у нас что? Наждачка. Так, есть всякие саморезы, хомуты, все разных размеров, в любом количестве. Вот есть вот такие трубы для отопления, для воды. Есть лопаты. Тоже размера, видите, есть маленькие, есть побольше. Такие цены. Так, дальше, друзья, у нас идут краски, грунтовки. Цена за банку 2700 килограмма. Цена идет 630 рублей. Есть 600 рублей. Вот такая эмаль 380 за 2,7 килограмма. За 900 грамм 140 рублей. Есть вот такая фирма ВГТ. Вот грунтовка 2,5 килограмма по ржавчине 1350 рублей цена. Есть вот такая краска зебра 990 рублей за 2,8 килограмма. Выключатели розетки тоже в любом количестве, в любом ассортименте, любой цвет. Цены вы можете все видеть. Вот такие накладки, рамки. Образцы линолеума. Вот скидка идет от 10 до 30%. Так, есть пенопласт тоже, разная толщина. 2 сантиметра, 3, 5. Также в магазине имеется доставка. Есть, сейчас я на выходе еще покажу, там есть, ну, такой цемент. Посмотрим цены. Есть вот такие строительные ведра. 20 литров, 290 рублей. Есть ведра вот такие, баки, разный объем. Вот, может, кому нужны вот мешки 35 рублей. Обычные. Есть маленькая фасовка, вот алебастр, килограмм 30 рублей. Есть цемент килограмм за 25 рублей. Мел килограмм 50 рублей. Так, друзья, значит, что это у нас? Смесь универсальная, вот 25 килограмм, 295 рублей. Цемент 500. И почем цемент? Не
Понятно. 230 рублей цемент 400. Клей 350 рублей за 25 килограмм. Шпаклевки всевозможные. Финишные, стартовые. Все цены вы можете видеть. Так, вот 550 рублей идет 25 килограмм. Это что это? Для оштукатуривания стен. Кнауф. Штукатурка гипсовая 430 рублей за 30 килограмм. И также есть всевозможные сетки. Есть профлист в ассортименте. Большой выбор линолеума. И все плинтуса, фурнитура, скажем так. Есть утеплители. Вот такой утеплитель 5 миллиметров, 100 рублей за погонный метр. Есть люки канализационные, тоже различный размер, форма. Друзья, смотрите, есть такие прикольные термометры. Это на окно, да, вешается, на стекло. Вот такие по 300 рублей. Тоже всевозможные. Тут, смотрите, лягушки, божьи коровки. Есть вот такие по 150. Друзья, магазин работает с 8 утра и до 6 вечера. Находится... Так, друзья, ну вот, погуляли. Вот, чтоб я миллиарды лет жил. Спасибо. Погуляли, друзья, по строймаркету «Орбита». Значит, смотрите, где он находится. Значит, если вы едете со стороны квартала Гаевого, то есть вы по кольцу поднимаетесь... Налево уходите по кольцу, как в сторону автовокзала. Улица Павловская. Улицу Павловскую поднимаетесь и опускаетесь, и у вас по левую сторону вы его увидите. Ну, мы сейчас так и поедем, чтобы вы поняли, где он находится. Есть большая парковка. Да. Удобно. Можете на КАМАЗах, можете на фурах проезжать. Он скидки до 30%, друзья. От 10 до 30. Да. Так что вот мы с него выехали. И сейчас мы вот по этой дороге, по объездной, мы с вами попадем на кольцо квартала Гаевого. Ну, очень много, видите, всего интересного в магазине. Так что мы рекомендуем. Мы тоже иногда тут что-нибудь себе приезжаем, покупаем. И вам советуем. Очень приятные продавцы, хороший коллектив, очень добродушные люди. Приезжайте, покупайте. Так, а мы с вами едем дальше. Знаете, выпил сейчас эту, как эта таблетка называется? Мукалтин. Как? Мукалтин. Мукалгин? Мукалтин. Мукалтин. Выпил мы этого мукалтина, ну как, не выпил, а пососал ее так, эту кислоту эту. И сверху полирнул этим, как ее называют? Солодкой этой. Ну я так скажу, мы вот это 3 разные солодки покупаем, и они все везде по вкусу разные. Ну, производитель И же ты знаешь, разный. пока ты ходила, я ни разу не кашлянул. А когда ты пришла, я начал кашлять. Вот. Так, друзья, бензин у нас на сегодня. Так, 95-й 42,80, 92-го нету. А солярка 59. Да, ну это, друзья, это частная заправка. На государственных бензин дешевле.
Вот оно, кольцо квартала Гаевого, вы поняли. И с него вы прямо там от центра, там, ну, потому что в основном все, которые люди приезжают, они с этой стороны, они в курсе. Или со стороны автовокзала. То есть вы, получается, поворачиваете на автовокзале на эту объездную дорогу. И пошел аж почти до кольца Гаевого. И у вас будет этот магазин по правую сторону. Загорелся зеленый свет светофора, и мы поехали с вами дальше. По левую сторону у нас квартал Гаевого. Передаем привет всем учащимся 37-й школы. Да, дорогая? Да, дорогой. Вот. На горизонте у нас видна телебашня. Сколько писали она метров? 186? Да. Что-то, ну, большая. И опять попали на красный О, 7 свет. морей, как гирлянды у себя повесил. Да? Угу. Ну, друзья, в 7 морей там такие магазины сетевые. Тут их несколько у нас по городу. У них там столько рыбы разной. Они вообще специализируются на рыбе. Очень много всего. И цены я вам скажу такие. Ну, дешевле, чем на базарах, в магазинах других. По левую сторону магазин Спар. Проезжаем. Когда-то тут, друзья, был магазин Спартак, да? Да. Спорттовары магазин. Ты что, местная? Ты тут абориген, в принципе. Да вообще. Жила в магазине. Жила на Гаевом, училась 37-й школы. Вот. Ну, человека дворник включил. Ну что, он решил помыть заднее стекло. Номера у него еще ВВ. А может, он не обращает внимания. А может, забыл. Может. Уже у многих на рекламках наших там разных предприятий, магазинов уже, то есть раньше писали телефоны на 072, а теперь уже много везде пишут тут эти новые коды, эти плюс 79, 59. И я, кстати, вам что хочу сказать, что я вот как-то, я, конечно, сомневающийся человек, что мне кажется, везде это все нас в деньгах надурят. Но я с телефона с 072 набираю на вот этот плюс 79, 59. И я, друзья, вам скажу, это бесплатно. Ну да. Ну это ж сеть-то одна. Чё Ну вам да, бесплатно? но все равно, знаешь, оно как-то там звонишь с одного кода на другой код, сразу думаешь, себя там 3 рубля минута слижут. Не, бесплатно. Да. Мы даже звонили с 072, ну, со своего лугокома. А, друзья, еще что? Извини, пожалуйста, дорогая Оля, что я тебя перебью. Что еще, друзья? Что если вы звоните с нашего телефона на российские операторы, вот эти типа вот плюс 800, тут как эти телефоны называются? Ну, горячая линия там. Горячие линии разных банков, разных там это самое предприятий, где вот написано плюс 800 по всей России бесплатно. Мы, друзья, тоже входим в эту радость. Мы тоже звонили вот в банк, там Сбербанк мы звонили, потом там в Райфайзенбанк мы звонили. Все, друзья, не взяли с нас ни копейки. С нашего телефона, с 072. Так что так, проверено. А мы тихо, не спеша, друзья, подъезжаем к нашему центру города. Видите, кашель, а я все равно веду передачу и рассказываю. Вот герой я, да? Да вообще. Даже мукалдин сегодня выпил, ужас. Так, по правую сторону, друзья, магазин «Старт». А по левую сторону продуктовый магазин «Алкоголь, табак». Я уже знаю, как раньше назывался этот магазин. 25-й гастроном. Меня научили. Так, прямо перед нами, друзья, открывается памятник наш. Самый красивый памятник нашего города.
Это памятник называется памятник труженику Луганщины, друзья. Я даже как-то писали мне комментаторы, тут товарищ где-то рядом живет, и он рассказывал, что этот памятник, вот я 67-го года рождения, я вот помню, я с ним переписывался, друзья, этот памятник или 56-го года, там что-то, ну, очень давно построенный, очень давно. И вот видите, он стоит и радует жителей нашего города. Так, подъезжаем. Следующая остановка общественного транспорта у нас, друзья, будет бассейн «Динамо». Да-да-да, извините, скажу, мы едем по улице Советская. А то напишут, не рассказал, не показал. Вот справа бассейн «Динамо». Курс доллара у нас бешено вырос. 69 на 73, евро 73, 5 на 78. Ого, глянь, евро 78 уже. Вот можете приблизить ближе, на паузу нажать, посмотрите, если кому плохо видно. Ой, мы опять на светофор попали. Да. Как одни пишут, людей в городе нет, машин в городе нет. Угу. Пустой город, вымирающий город. То им так хочется. Да, чтобы мы жили плохо. А мы, друзья, будем с вами жить лучше. И не будем никогда не болеть. И всю жизнь улыбаться. По правую сторону проезжаем торговый центр центральный. Луган-Сити-центр по правой стороне. Ну это, друзья, мы с вами уже приехали практически в самом центре города. Остановка общественного транспорта, центральный рынок, друзья. О, тут евро вообще 80. Да ты шо? Да. Ай-яй-яй-яй-яй. Эклер. Заходила ты когда-то в тот магазинчик, да? Угу. Вкусно там, красиво, но, друзья, как бы не по пенсионному карману. Ну, он там, да, такой, можно и посидеть, столики есть, сразу купить и кофе, чай, и там же сразу... А можно посидеть, просто посмотреть? Можно. О, вот это по-нашему. Пришел, посидел, считай, поел, да? С 21 декабря, друзья, будет перекрыто движение на Театральной площади. А что, ну сейчас не перекрыто? Нет, еще не... Ну, там же перекрыто только вот это вот А, ёлка. ты имеешь в виду вот это подъездные, Да. подъездные. А потом же... Пожалуйста, дорогая. А Ага. потом же перекроют А то скажут, не пропустил. полностью вот эти вот выезды. По-моему, с 21 и, по-моему, или до 25, или до 27 Чего, января? декабря. Нет, а, потом они перекроют, наверное, если 21 перекроют, аж до 10, когда там елку будут убирать. да. Ну, в общем, с 21 это точно. Это Так я что, читала. друзья, кто не успел, быстрее покатайтесь там. Так, еще одни пешеходики. Видите, друзья, все правило прежде всего. Пропускаю всех везде. Центральный рынок. Да, начинают люди собираться, начинают люди работать. Друзья, как-то несколько лет назад покупал себе шнурки на ботинки и офигел. Ну, правда, это было года 2 или 3 назад. Но я никогда не знал, что пара шнурков сейчас стоила 50 рублей. Ужас. Я даже не знаю, сейчас, наверное, шнурки рублей 100 стоят, наверное, да? Наверное. Ну, смотря какие. Там же они... Не, то- ну я ж не из золота шнурки Не, покупал. ну они ж там тоже делятся. Тряпчаные, обычные, которые рвутся, все нормально. Прорезиненные, там толстые, Ага. тоненькие, там длинные. Адидасовские, да? Да. Да. 50 рублей пара шнурков. С ума сойти.
Так, друзья, вот видите, вот такая у нас появилась сегодня прогулочка, и мы тут же вам все сняли. Все показали, все как на духу. 21 декабря, как живет город. Все. Вы не забывайте, пожалуйста, поддерживать наш канал, потому что благодаря вас образовываются эти поездочки, заправляется машина, покупаются сосиски, и наша тетя Оля ест сосиски. А мы желаем вам, друзья, всего-всего хорошего, все, чтобы у вас было хорошо. Мы с вами встретим со временем Новый год, и все наши с вами мечты сбудутся. Все, друзья, не болейте. Всем пока. Все, друзья, всем мира, добра, пока-пока. Пишите письмо Деду Морозу. Да.